Маш, может, что-то хорошее? Бачила? Я не чула? У хорошо. До 10-го числа должны дать обмены. Нет, обмены? нет, я не так? знаю. Да, единственное, что хорошее было, это там предсказали по ракетам по России, да, но... Но, но не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны, там вроде гробы падали, то есть должны мертв мертвых сначала вернуть. Все, что последними давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов. Там реально так. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Угу. Да, мне там уже кидали, но я так, это не выставляю, меня чисто в группу только выставила, в Инстаграм не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. Это зараз? Заразь да, у меня пишут? ничего не заявлялось. Кидали в Житомирской области, какой-то грипп уже там. До речи, дуже багато у меня питань, которые стосуються Житомирщины, какие зараз загрозы. Мне не нравится Крывой Рог вообще на июль. То есть, я когда кривой угу. рог настраивалась и смотрела, мне там... предложили свечка. Сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторять, паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похожее. Типа уже Россия будет на территории Украины. Не, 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 мы, мы, мы. А мы. А они типа обстреляют, да, что вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по сумщине, когда смотрела, по Сумам, тоже мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, эти люди загорели в этих автобусах, вот ту же самое. Не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. карта дерева. Птички. Э, тут карта этот падает, типа корабль, щип. Э, я думаю, что тут касательно... Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома, опять Чернобыльской станция. это июль. Э, и, может быть, новости про там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Жиломирской области снова, но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть могут быть какие-то новости, может, какие-то дорогешники или что-то типа того, или снова будут накаляться. Понял? Накаляться, все, что белорусы собрали там какие-то эти, ну, забейте на это пока что. Кременчук. Остальным часом он постоянно под обстрелом, и какие прогнозы для этого места? Ну, по крайней мере, ничего, я вчера смотрела, типа, там я примерно понимаю, куда они били, я просто не могу это говорить. У них целенаправленно было, типа, куда они били. Вот. Специально было сделано. Мисс цели точно знает про Я думаю, да, да, и прям вот это из-за этого было. То же самое, что всегда они говорят про Константинов. Но я не могу, как бы, ничего нового ответить, потому что, ну, понятно, они куда не бьют, то есть тут... Что мне говорить? Також просили подивитися Лубни теж Полтавщина. От Підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахетів над містом. Поки клевер падає. Єдине, ну, що карта ліси і ну, карта, карта серця, про і нав... ключ це про наводчиків. Тут, конкретно, про наводчиків говориться. Тут не говориться про обстріл, а про наводчиків. Дуже багато в місті наводчиків. Сердце, і ліса і ключ еще падає, щоб розливається інформацію. Вам наводчиками зайнятися. Хорошо, а покажите нам. Давайте так, добре, Трамп все-таки Україні допомагає вообще. Ну, то есть, может, минут щось не знаємо, я думаю, що ми много не знаємо, наверное. Безумовно. Можна навіть не Трамп питати, можна взагалі, США. США. Зараз ми отримуємо достатньо допомогу від США. Ну, опять-таки, метод кнута і пряника, тайп, как якби бы, пльотка здесь випала, но при этом, как бы, собака і дерево. То есть все равно как-то. Как я говорю, пиздит, пиздит. Угу. Я, там этом все как-то пытается там что-то где-то. Ну, что такое? Тихоря может. Может, они уже делают так же про России я не знала. Я даже уже об этом думаю, знаешь. Может, как-то уже там пытаются Зеленские сами по себе. Где-то что-то это... это. было а тут... уже непогано. Да, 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 да. Ты станешь правди наибольшим небезпечным местом в Украине? Так. Я не думаю. То есть, видишь, карта падает... Э, хма, ну, Клаус, да, Хмары. Туча. Я уже забыла, как на русском будут Хмары. хмары. Это, Это, Это приятно. Ты понял? Ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта Якоря. Вот, нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда в Киеве. Нет. Нет, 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 нет. А касательно. О, я ответила на два вопроса твоих. Про захваст, попади, <с> пожалуйста, и ломай. Это фигня, Опять якорь. Всадник. И снова все равно якорь, всадник и медведь. Нет. Все равно найдется возможность. Киев защитить всегда. Киев — это столица. То есть я бы... а какая вообще, какая область самая опасная будет в принципе в ближайшее время в Украине? А ключ я поняла. Дом, звезда и ключ и крест. Ну звезда у нас, если мы если мы э... таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда, она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места, там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да? Это Херсонская область, Харьковская область, Донецкая Луга. Ну, все-таки звезда я трактую, если это Роберем, я трактую это больше как Запорожье всегда. Звезда. Именно. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть это не на Киев, конкретно поняла, выпала. То есть, Полинорману вот карта гор это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел, такой, что это за гора? Э -э Проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть карта горы это уже, я уже поняла, по Полинорману это западная области понял? Тут карта дома По и спускается. За что это больше, чей обстрелы? Ну, я спросила просто про опасность. Ну, я не спрашивала конкретно. Еще, да, сейчас да. Да, да, не хвалю я обстрелы. там, я хвалю, зараз просто. То есть оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карты. Почему так может быть атомная станция? Поняла? То есть, почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. Ну, пока сны не снялись никакие. Сейчас. Ключ. Башня. Ну, гроб падает. Карта гроба. И карта, видишь, карта рыбы. Я думаю, что карта рыбы в Ленормане. Ленорман давно не брала, кстати, да, в прогнозы. Mm -hmm, карта да. рыбы в Ленормане в данном случае, ну, смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, понимаю, что карта рыбы ⁇ это мочеполовая система у человека, да, жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все же связано с, ну, не знаю, что там есть в этой станции, там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется yeah. правильно, вот эти вот все, вот с этим связано не единожды показывал, уже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка. То есть это может быть, но ну, это радиацию, наверное, показывает, понял? И mm -hmm. карта гроба. То есть всегда будет показывать, пока идет война по атомной станции за грозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции. Я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю. Я думаю, так, если же у меня, ну, если же мне, знаешь, там даже элементарно, когда к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолетом там самолет упадет, mm -hmm. да, какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реальная загроза, прям жуткая от станции, пора бы уже было бы уезжать бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти и людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. Тобто, коли Чорнобильська станція була, вона приялася зарані, пам'ятаєш? Так. так. Це було зарані. Вони дають подготовиться. Понял? Поэтому підготуватися. Ні. Ну хочеться вірити, що и не побачиш таких сімей. Я теж хочу, хочу вірити. В це, чесно. Я вже навіть так. не знаю, але блін, скільки мені вже показувалося, скільки казали за три роки, я думаю, що все воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял? Они же как бы не враги мне. Наоборот. Они за то, чтобы у меня все хорошо было, и в принципе, ну, как бы... У меня у моих близких, и... Ну, я не знаю, я считаю свою аудиторию своей семьей, поэтому я считаю, что моя семья, да, ну, у них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И меня, я, я, знаю всегда, я знала всегда, и всегда это мертвому говорила, и на Байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. У вас, от вас нет зла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне про какую-то опасность смертельную. Если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай боги, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам это показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим. Это вот эта семерка. Везде семерки, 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 семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела, там 17-17 было на экране. Ну, то есть, что, что такое? в чем эти семерки, в чем проблема. Я пока не разобралась, пока мне не показали ничего еще. Я так понимаю, там сейчас готовятся переговоры какие-то, наверное. Снова. Так, так. Да? Как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к началу июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры все. Все от переговора, видишь, зависит постоянно. Ракеты, секундочку, да? Угу. Ну, карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как это трактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали, да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, то, что по карте что там мы это говорили. Э, типа, я людям говорю, все... я еще до того, как новости вышли, Говорила, что карта шута, а карта шута по стратегии означает, что говорю вы выходите из укрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну то есть ты понимаешь, да? Либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое по по-скотски как как как, как крысы они поступать будут. В принципе это произошло. Потом новости начали писать, но карта кольца в данном случае означает как четверка, четверка пентаклей по таро э, со всех сторон кольцо, то есть они ракетами как обстреливают сейчас вот так вот. Тупо кольцо, поняла, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. Все, все на липень месяц дуже ймовірне сценарий, я так разумею. Ну, смотри, по игральным, картам десятка пикова, эту спикова все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай по еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасность обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карту Украина. книги Карта книги всадник, смотри. Карта крыс. Э -э карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий. Это универы. Библиотеки и так далее. То есть мне, когда я делала прогноз на своем канале, падало что-то связано с украинскими вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются. Памятки. Понял? Mm -hmm. И потом, когда полетела по западной Украине, я так сижу и думаю, блин, а оно же реально связано? Все, там же наша культура, по сути, западная Украина. То есть вот, что понял, показывают. И карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про э, дороги. Дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение такое. Тут карта всадника, трассы и так далее. Карта крыс, вот. Да, то есть сейчас ему верно, что... Смотри, так, снова так, дети падают. Под... Карта ребенка, дети. Ну, то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца. Ключ, Ключ, гора. Кстати, я думаю, что по западной Украине вот опять карта горы. Видишь, выпала карта горы. Снова западная Україна будет страдать в июле. о Напруженный месяц обіцяє бути. Коешки, да? Не знаю.